Давайте найдем кого-нибудь, кому можно отдать этот флаг или что, у меня там знамя. А вот ему нужно было этот партизанский обелиск. I think I've recovered the obelisk you mentioned from the Shrike Abyssal. It's waiting in Bay D-24. Really? Thank you, Earth Clan. Да что ж такое? In a secret construction project of some sort. Я к тебе жопой встану, вот так, говори мне в задницу, да, спасибо. Так мне лучше слышно. Кому можно засунуть тут знамя куда-нибудь? I fully understand the situation. Ну да, этот домик тот самый, про который говорили чуть ранее. Please, please, a few more minutes of searching could mean a lifetime of peace for my family. Про чё это он? Someone in your family is MIA? My son Bilal. Билал. Хорошо, что не Билан. А то я его искать не стал бы. Нафиг, мне не нужны эти в 22 веке. Never, never let you go! I'm Ambassador Dominic Osoba. My son's squad returned from their mission on Benning without him. I found them drinking, but they won't even look me in the eye. I can offer a bounty for any information. If Bilal's alive, we want him home. If he's dead, then... Then we can begin to mourn him. If I find anything, I'll let you know. Thank you. Either way, you will set my mind at ease. Все? Это все, что нужно сделать? Окей. Ладно, ему знамя никуда нельзя засунуть. Отстой. Почему это называется данными, а не заданиями? Ну, зачем кодекс было запихивать в одно место с данными, но... Надо послушать, что говорят. Thank you. Окей. Неудавшаяся свекровь только что говорилась. Как-то с невесткой или кем? Ладно, забили. It never rains, but it pours, eh, Shepard? That bad, huh? Things here are getting tense. So many refugees scuttling about. Rumors flying about the war. People are walking around eyeballing each other, and we can't keep up with the reports on suspicious behavior. Не, ну это ничего нового. Yeah, if it ever gets better. Кому знамя засунуть? Дайте в кого-нибудь засуну знамя. Я задолбался с ним таскаться с этим знаменем. Сотя, ему может быть? Commander Shepard, John Dumbau, Special Tactics and Recon. I've got intel suggesting that high-level Hanar officials may be indoctrinated. That's a damning accusation. What have you got? Evidence of an Alliance Black Ops team raiding a Batarian research station. The Batarians were studying Reaper technology. The Batarians had Reaper technology? Откуда? И как они же чёртовы пираты, эти батарианцы? Humans ended up with nothing. Your people faked a power failure to hide the incident. The Batarians would have gone to war if they'd found out. But how does this implicate the Hanar? They maintained discreet gray market trade relationships with the Batarians and led the Alliance to the station. We suspect those Hanar operatives escaped with Batarian tech. If your reports on the Reapers are accurate, they could already be indoctrinated. What's your source on all this? It was an anonymous gift. But I believe it came from a thief named Kasumi Goto. I've been after her for years. Kasumi... You were hunting a thief? Kasumi Goto — это персонаж из дополнения. Her intelligence and skill are almost Solarian. I'm sure she'd appreciate praise from the Spectre who's chasing her down. I only need her data. I admire her personally. And since she sent me this, I assume her feelings are mutual. Помогу, пожалуй. What do you need me to do? The Hanar operative is now a diplomat on the Citadel. I don't have a public name, and the Hanar will go to ground if I make a formal inquiry. So we're hunting. I'm tracking suspicious transmissions to the Hanar homeworld. I could use your help. Let me see what I can dig up at the Spectre office. Thanks, Shepard. And for the record, not everyone doubted your concerns about the Reapers. I just hope we're not too late.
Окей, и что я должен здесь найти? А, вот она. The one with information that could start a war. Information like an Alliance Black Ops raid on a Batarian research lab? I figured it wouldn't hurt to leak it now. Especially if there really is an indoctrinated jellyfish out there. Crazier than usual. If you don't mind me tagging along cloaked, maybe I can help you dig up some dirt on the Hanar. I'd appreciate it. Клёво, тусить с Касуми, персонажем из дополнения. Прикольно, если бы, наверное, дополнение не прошло, то этого задания бы не было. Я думаю. Я думаю, может быть, винтовку проверить? Терминал спектров. О, сколько тут всего. Инженеры Габриэла Дэниелс и Кен Данелли задержаны на цитадели по обвинению в сотрудничестве с Цербером. Они не сопротивлялись аресту, после чего Нормандия была передана Альянсу. Инженеры утверждают, что им руководило желание остановить коллекционеров и жнецов, и что больше они никогда никак не связаны с террористической организацией. Точка. Вмешательство спектра может обеспечить их освобождение и восстановление в должностях на борту Нормандии. Это те самые инженеры, которым нужно было принести некоторые запчасти в Mass Effect 2. Я до сих пор помню, даже где они стояли. Ну ладно. Разрешение на доступ в цитадель. Инструкторы Грисомской академии подпросили цитадель выделить помещение для обучения молодых студентов, которые спаслись от нападения на академию, но еще не готовы воевать вместе со старшими студентами. Власти цитадели найдут помещение для студентов, если спектр одобрит запрос. А, стойте, это... Разрешаю. Я разрешаю. Коды доступа уровня спектра позволяют... слежка посольства Ханаров. Коды доступа уровня спектра позволяют обойти настройки секретности и отследить финансовые данные, записи о переводах и личные сообщения всех служащих посольства Ханаров. Чтобы избежать включения механизмов защиты от внешнего доступа, открыть эти файлы надо непосредственно в посольстве. Место нахождения консолей и точек доступа с нужной информацией будет загружено в инструмент... В инструметрон спектра. Все? Shepard, I'm checking security reports. Can you track the transfers coming from the Hanar embassy? On it. Bao's got a good plan. Hanar are predictable. Anything suspicious in their terminal use should narrow down our list of suspects. So you approve of Bao? Absolutely. He's a good Spectre. The galaxy needs more like him. Эй, я тоже Спектр. And the fact that he's trying to arrest you? Well, no. Ты говоришь, ну и пофиг. Не, ну это воровка все-таки. Что он ей сделает? Что может какой-то спектр делать, сделать японской девочке? Ну, она уже и так столько всего натерпелась. Давайте на стрельбище пойдем. Я, по-моему, с собой что взял? Мотыгу, защитника? Что я с собой взял? По-моему, взял защитника, да. Твою мать, это что такое? Простите меня за такой вопрос. Не, все такое же говно. Так, надо убрать этот прицел. А, на что поменять? Ну, я думаю, все-таки на это тогда. Ладно, понял. Посмотрим, как ведет себя Мститель. Только я поставил прицел. Зря я поставил. Вот это. Смотрим. Меткость вот такая, да? Включаем. Вот, защитник, меткость такая. Проверяем. А, стой, я не поменял, что ли? Смотрим на это. Ну и где меткость больше, вашу мать? Чёртовы разработчики, а... О, господи, сейчас я всему буду верить. Нет, лучше по тактильным ощущениям. Или как это назвать? По каким ощущениям? В общем, по ощущениям того, как это все стреляет. Вот. А мотыга? Давайте мотыгу посмотрим. Только на нее что-нибудь еще поставим сейчас. Стабильность ствола повысим. И количество патронов в магазине. А то совсем мало что-то там. Но! Назад. Ни хрена себе.
Может, мотыгой с мотыгой все-таки ходить? Хотя она все-таки однозарядная, поэтому я предпочитаю автомат. Автоматный очередь. Или как это назвать? Бесконечные очереди. Автоматические очереди, вот. Поэтому пусть будет у меня лучше вот этот. Как его? Мститель, защитник. Я уже не помню, как называется. По-моему, мститель называется. А что мне надо сделать-то? Я совсем уже забыл. Сидель Ханар, дипломат, соларианский спектр Йондумбао подозревает, что один из соларианских дипломатов обдурманен жнецами. Найдите доказательства этому в посольствах Президиума. Бенник, доказательства посол Доми... А. Окей, это я помню. Только как? Где мне найти-то это? В посольствах? Ну ладно, найдем. Советник земли? Окей, здесь Удина. С ними я разговаривать вообще, в принципе, не буду. Нахрен нужен. Ну хотя, давайте поговорим. Все равно ничего интересного не скажет. I've always loathed that phrase, fatalism. Not what men and women should aspire to. If we don't figure out something, maybe later will be an epitaph on a mass grave of 11 billion. I know what I'm gonna do. What are you gonna do? Humanity is as feared as we are loved. Hopefully that works in our favor now. I'll try to get financial aid from as many worlds as I can. Maybe manpower, a few armed ships. I'll institute a draft in our colonies and order all civilian ships armed. Work on the Prothean device will be around the clock. Нам нужны китайцы. Для этого дела и гастарбайтеры какие-нибудь. О, нет. I should go. Удина мне ничего интересного не скажет. Самый... стрёмный, убогий персонаж, по-моему, во всей... вообще во всех трех частях. Мне он не нравится абсолютно. Он какой-то нехаризматичный, что ли. Окей, здесь ничего нету. Никаких ханаров. Я, по-моему, здесь ханаров вообще не было. Это такие медузы летающие, если чё. Или, стойте, где-то был, по-моему, один. Ханары, ханары, ханары. Каждому ханару по большому гонорару. Вот, я такой вот стихоплет. Срочно нужен мне, блин, мед. Нет, что-то как-то... Зачем мед, если я ведь стихоплет? Ага, вот и терминал. Бау, I have some possible hits. Got some strange money transfers on Balone. And Alun is sending a lot of data. Balone's clean. His money transfers are to support his mistress. Not sure about Alun. I'll pull his bio. I'll check Olun's personal records and pull his recent messages. Can I just note how odd it is for a Hanar to have a mistress? You know, if Bao catches up with you, I can grant you immunity. What, if I join up? Last time I did that, you wrote me into a suicide mission. But what I needed... I didn't say you had to join up. You were working your way around to it. But those assumptions Ну, они говорят про Mass Effect 2. Ну, правда, ничего такого там не говорилось. Ей просто прислали контракт Церберу. И мы помогли ей выполнить задание, найти память, оставленную чип. Или что там, память от ее любовника. И в ней были воспоминания. Которые, в принципе, кстати, можно было уничтожить или оставить для нее. Поэтому я не знаю, зачем давали сделать такой выбор, но... А где, собственно говоря, мне следить? Еще раз. Так, ну хорошо, где его дело-то поднять? Я в комнате спектров. Мне надо... А, надо к капитану Белли идти, да? Давайте сходим. Ну, я думаю, что все дела у человека из... Сисек, или как это, СБЦ? Rains, да, я это слышал. Bad, huh? Да. People are walking around. Мы это все слышали. Нет, это здесь нету. Значит, не здесь. Я думаю, что к посольству, в посольстве людей нету этого. Нету информации о ханарах, поэтому к Удине идти просто смысла нету. Давайте здесь посмотрим. Может быть, еще какой-нибудь терминал здесь есть. Может, у Авины спросить? Welcome back to the human embassy, Commander Shepard. Нет. That's it. Please be... Ха. Yes,
Ну, значит, не здесь. А, стойте, я туда еще не сбегал. В самый-самый дальний угол. Ну и давайте, я не знаю, давайте к Удине зайдем. Это последний, по-моему, выход. Шепард? Единственный человек, с которым я поговорил, и он мне не поможет. Ну да, у советника людей, я думаю, ничего такого нет. Нифига себе у него, конечно, кабинетик. Но окей. Давайте еще раз посмотрим здесь. Может быть, я что-то упустил. Может быть, я что-то не посмотрел. Нам нужна информация об Аханаре. Может быть, здесь что-то есть? Да нету здесь ничего. На стрельбище тоже, я думаю, ничего нету. Запросы спектра? Да нет, вряд ли. Да и нет здесь ничего. Здесь тоже нету ничего нового. Сейчас побежим налево, если там ничего нету, то, ну, что с этим заданием делать, я не знаю. Побежим в другие местности искать. Может быть, в больнице есть на него досье. Ну, как видите, здесь ничего нету. Мне да еще с Мирандой надо встретиться ведь. И в бар зайти. Еще везде рекламу и успевает развесить. Так, ну сначала, я думаю, надо к Миранде сбегать, а то она заждалась, наверное. Стойте, что за зоны хранения? Ну давайте пойдем... Нет, лучше давайте сначала в зону хранения пойдем. Или нет, лучше сначала с Мирандой встретимся. Где она? Стоит. Лежит. Показывает стриптиз. Продает чебуреки. Нет, это не она. Вот она стоит. Ты, я смотрю, костюм-то особо не поменял, но он тебе не жмет до сих пор. Commander Shepard, it's been far too long. Она нисколько не изменилась. Relieved of duty. It was complicated. I'm sure it was. I'm surprised they didn't court-martial you. The Alliance isn't known for its flexibility. Doesn't matter now. Shepard, about Earth. Мы прорвемся. I'm all right. We'll figure out some way to even the odds. We have to. Everybody has a weakness. Even the Reapers. Я же говорю, черный проход. Или... I'm sorry, Shepard. Русские мастера из Сколково. What about you? What brings you here? I need to talk to a few people, like you. The Citadel is a good place to meet, for now. What's the Alliance's next move? We have a plan. It's a long shot. Not surprising. Shepard, there's something I wanted to mention. What is it? I haven't heard from my sister Ariana for a while. Мы помогали Миранде обезопасить ее сестру. I don't want to overreact, but жизнь ее сестры в ее дополнительном задании. I thought we made sure she was safe. We did. It's probably nothing, but I just know my father is involved. What happened? I don't know. Everything I had in place to make sure she was safe went dark. Немножко предыстории. Миранда это модифицированная дочь, которую вырастили, модифицированная дочь одного из каких-то магнатов, которую вырастили, можно сказать, в пробирке. У нее нет матери, и она полностью сделана так, чтобы была идеальная абсолютно во всем, в боевых качествах, еще в чем-то. И у нее есть сестра-близнец, которую вырастили как замену Миранде, но они как бы близнецы в плане ДНК, а не в плане того, что родились в одной утробе. Ну, вот в таком вот смысле. Что я могу сделать? What do you need from me? I appreciate the offer, Shepard, but you have your hands full. Да ладно, чё там, жнецы всего напали. Down, I know just who to call. But for now, I'll be fine. Okay. I understand. I have to figure this out. Давай рассказывай уже, you задолбали. Will.
А, это её спросить, чё к чему? Окей, чё там, как она с сервером-то? Она, по-моему, ушла от него после... Ушла из сервера после финала Mass Effect 2. Have you had any run-ins with the elusive man? Just once. He said it had been a pleasure to work with me. But he needed to contain the situation. Contain the situation? Sounds final. It nearly was. He doesn't take rejection well. No, he doesn't. Как он разорался там. Такой, най-най-най-най-най! Еще челочку зачесал на бок и усики себе отрастил под носом. Знаете, такие маленькие, коротенькие. Ну, я даже не знаю, просто какой пример привести, знаете, даже в голову не идет никаких примеров с такими усиками. Нет. Я не знаю, что он скажет про своего отца нового, но давайте послушаем. Why do you think your father was involved in Oriana's disappearance? I kept careful tabs on my sister. I always knew where she was. For her to just vanish, it could only be him. After I hid her away, I still knew he'd stop at nothing to find her. She's all he has left. I have a hunch what happened, but I'll fill you in when I'm certain. Окей. Чем она занималась все эти два месяца? What happened? Пока я отсутствовал. I've been in hiding. Being on the run from just about everyone isn't as glamorous as it sounds. I didn't know. It's all right. I knew there would be repercussions to walking away from Cerberus. I imagine. You're a dangerous enemy. I am. Ну вот, видела Шепарда голым там, понимаешь, создавала его два года, из мертвых возвращала. If you're looking for a lead here, anyone associated with Cerberus will be hard to find. No question. But I'm owed a few favors. Someone here will give me a tip on Ariana. Ну хорошо, я пойду, пожалуй. And I should get out of sight. Be careful. No promises. Смотрите, как только что Турианец поехал. Окей, нам нужно еще пойти в бар, разобраться, что делать с этим чертовым дипломатом. И еще, по-моему, кого-то найти, да? Я уже, если честно, забыл, но, по-моему, кого-то надо в баре встретить. Но еще доки посидеть, может, что-нибудь в доках есть.